Ну вот и 1 сентября, как говорится. Так вот выглядит Анапский пляж в 8 утра. Если вы сюда придете с утра, заметите, что на пляже только пенсионеры. Пенсионеры ходят на море как по расписанию. Молодежи вообще нет. Видимо, еще все спят. Вода на море чистая. Кто бы там что ни говорил, оцените сами.
25 человек, потом 30 человек, я говорю,